Що дивляться люди, на яких дивимось ми, як власний фільм допомагає їм знайти себе, якщо допомагає? Вітаю з вами «Підпільна імперія, програма, де кіно серед іншого. нагоду поговорити з відомими персонажами не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас. Нас хвилює серед іншого, що за тиждень на французькій Рів'єрі відкривається найвпливовіший кінофестиваль світу. Тож весь травень ми будемо дивитися суто фестивальне кіно. Стелла Артуа, офіційний партнер канського кінофестивалю. А сьогодні на нас чекає драма читець британського режисера Стівена Долдрі. Це незвичайна історія кохання 15-літнього студента і 36-річної кондукторки. Читець. Зав'язаний на долі наглядачки з Аушвіцу. А нав'язливою темою є тут хвора совість. Оскар у акторки Кейт Вінсленд за кращу жіночу роль. Ця статуетка могла б належати Ніколь Кідман, якби не вагітність, через яку їй довелося відмовитися від зйомок. Інколи важливішим, а є питання, не що дивишся, а з ким. Тож читача ми переглянемо разом із актором Віктором Андрієнком. Йому сьогодні відведено роль суворого, але справедливого судді. Віктор Андрієнко – довгоносик, відомий перш за все за шоу довгоносиків та великою різницею. Кар'єру у кіно починав у якості каскадера. Як актор озвучки подарував свій голос багатьом кіногероям у 13-му році, як режисер, зняв стрічку Іван Сила. До кола його інтересів входять фільми Політ над гніздом зозулі і Маленька велика людина намагається дивитися усі роботи Дастіна Гофмана та Роберта Де Ніро. Вважає себе щасливою людиною, оскільки його бізнес, хобі та професія це одне і те ж саме. Прошу. Дай бог здоровья. Добрый вечер. Дай Спасибо, бог. что пришли. Я пожел, по поводу Суворова этого самого Вы судьи. Вы не Суворове нет? <су <bus> <су>. <су> не, я всегда стараюсь а, относиться к творчеству людей с пониманием хотя бы. Да, мне может нравиться, не нравится, но я считаю, что если фильм или любое произведение, считаю картина, трогает зрителя. То есть для того, для кого она сделана. Она не сделана она чисто для автора. Как-то Гарри Бардин сказал гениальную вещь, когда я с ним общался на Ереванском кинофестивале. Он сказал, не думайте, что вот это все, когда рассказывают, это я так для себя сделал, мне все, никому не фиолетово. Все хотят именно сделать для зрителей, хотят услышать, что скажет зритель. Поэтому и всегда кино делается для зрителя. Вот. Я говорю об этом студентам, я говорю всем и так далее. Поэтому в данном случае Суворовый суд, не знаю, скорее всего... Давайте просто поговорим, просто для понимания. Но лучше всего, знаете, я говорю, давайте один раз увидим, чем 20 раз будем рассказывать, как это хорошо или плохо. Виктор, сейчас перед экраном а, сидит миллионная аудитория, которая для себя решает и остаться смотреть это кино, или заняться чем-то другим пятницу вечером. Есть такое понятие «хук». Но вот как, как человека зацепить чем-то? Вот что, что бы вы сказали зрителю сейчас, чтобы его мотивировать остаться смотреть фильм Чтец И досмотреть его до конца? Ну, знаете, еще раз говорю, я не призываю никогда человека заставляю. Я предлагаю. Понимаете? Вы не можете заставить человека взять какое-то блюдо. Одному будет остро, одному так и так далее. Ну, заинтересовать человека? Но есть одна вещь, понимаете, для того, чтобы иметь свое мнение, нужно попробовать, нужно увидеть хотя бы, чтобы понять, чтобы иметь отрицательно. А так как фильм был э, не, не скандальный, а был очень интересный, он был отмечен во всем мире, начиная и Оскара, и европейские фестивали, и Золотой Глобус и так далее, и так далее отметили. Ну да, была актриса, как бы получила, но отметил, и фильм отметили, как бы. Поэтому я советую посмотреть, потому что настолько потрясающая игра актеров. Это просто интересно. И взаимоотношения, и ситуация, в которой они поставлены, очень тонкая работа режиссера, я считаю, что предлагаю посмотреть. Но это не фильм, который смотрит с попкормом или там в это время чистят картошку, и можно бы его послушать. Его надо смотреть. Смотрите хорошее кино. И когда будете смотреть хорошее кино, и вам на душе будет хорошо. Починаємо перегляд стрічки читач на 1+,1 плюс у проєкті Підпільна імперія. Перегляд цей незвичайний. Перегляд цей не завершиться, коли підуть титри. Бо потім ми з Віктором будемо говорити не лише про те, що було у фільмі Читець, але й взагалі про професію актора і режисера. Приємного вам перегляду і побачимося за дві години. Приємного перегляду. Стелла Артуа, офіційний партнер канського кінофестивалю Стивен Долдрі перепробував на головні ролі чимало відомих акторок. Маріон Котіяр, Найомі Уотс, Кейт Бланшет і Анджеліну Джолі. Зупинився на Кідмен, але роль отримала Кейт Вінсленд. І сам фільм, як на мене, перемагає саме тому, що містить у собі дивовижну логіку кохання і сексу, а не політичних доктрин. Таке як часто називають арт мейнстрімом, але часом певна штучність такої типової для Голівуду драми має набагато більше спільної з мистецтвом, ніж фільми, що їх загремовано під життя. Слово за Віктором Андрієнко. Ну, розумієте, цікаво, що в цьому фільмі. Мы видим концлагерь один эпизод концлагеря, но в основном больше у нас нету. Только разговор идет об этом. Как бы параллельное как бы детство подсознательно идет э, о ужасах, об убийствах, о холохости и так далее. Но в то же время он присутствует. Но самое интересное – это существование этого человека в этих разных измерениях. Вот тогда. Она относилась это как к работе. Это работа. Она очень честный человек. Она честно работает. А вот термин вот о, о невыполнении преступного приказа, э, который часто э, выдвигают, скажем так, э, те, кто способны обвинять героиню Кейта Уинслет. Вот с ним как быть? Ведь был, который не стрелял? Э, дело в том, что у меня только один тогда вопрос: как выжили, дочка э, с мамой вышли, выжили. Я ждал, что она их спасла, но она об этом не говорит. То есть у меня такое было чувство, такое. Знаете, вот всегда, когда смотришь голливудские фильмы, как бы э, автоматом просчитываешь, кто отрицательный, кто все сказали, что со мной фильмы нельзя смотреть, потому что я четко говорю, кто кому Рабинович. Вот. И ситуация в том, что в данном случае я почему-то думал, что будет такая ситуация. Но тут настолько глубоко, настолько неожиданно в финале, когда он приходит к этой будущей, бывшей узнице, вот этой девочке. Он уже в возрасте. Она еще старше его уже получается. И вот они уже... Обратите внимание, как прекрасно сделан диалог. Настолько все... Тут настолько сильные актерские работы. Все-таки Европейская актерская школа – это сильная школа. Понимаете, не все американские актеры мне нравятся по игре. Потому что, конечно, такие, как Дастин Хоффман, Де Ниро, Эль Пачино, они более органичны, будем так говорить. А все остальные немножко с плюсиком это все делают. И мне это не, не, всегда, не всегда нравится. Это при том, что американская актерская школа, она, в общем, выросла из системы Станиславского, Михаила не Чехова. Не Станиславского, Чехова, скорее всего. Михаила Чехова. Михаил Чехов, это больше... Чем отличается школа Станиславского от Чехова? Чехов от внешнего к внутреннему, а Станиславский от внутреннего к внешнему. Это вот отличие этих самых. У меня ближе, конечно, школа, так сказать, Чехова, потому ну, что ли мне Страсберг? всегда говорили, надо сделать так, я бежал, подожди, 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 мы только об этом сказали, я пошел, это уже сделал. То есть у меня были такие варианты. Но в данном случае это вообще европейское кино. Давайте говорить прямо: английские актеры. Тема поднятая, восточная, потом перешедшая уже Объединенная Германия. Режиссер, опять же, говорю, европейское кино, понимаете, само, само произведение, откуда первоисточник европейский и так далее. Но удивительно, что американцы обратили на это внимание вроде такой, знаете, все-таки как вы говорите, тема стыда вот есть такой, что вот ей стыдно, и вот эти, и америкосам, может, было стыдно как-то признать какие-то вещи. Этот фильм, понимаете, как бы они что-то признали, признали вот этот, не просто список Шиндлера, как явно выраженный фильм о Холохосте, как это все сильный, интересный, вот, но все равно он немножко американский, хоть и английский актер там играл. А вот здесь это чисто европейское кино. Оно странное, оно необычное. Ты не можешь предсказать финал. Здесь нельзя сказать, все закончится хорошо и закончится плохо. Понимаете? Есть принципы американского кино. Фильм, где там все плохо получилось, там все умерли, все, он получит Оскар сразу же. Типа «Титаник». Сколько утонуло, столько и Оскаров. Вот. Понимаете? А здесь кино, которое... фильм, который ты не можешь мне нравятся такие фильмы, когда ты не можешь предсказать финал. Ты не можешь... Актерская работа, хорошая работа режиссера, взаимодействие, монтаж. И посмотрите, как музыка прекрасно легла. Посмотрите, какая там музыка, какой саундтрек потрясающий, понимаете? То есть он настолько помогает вот этому внутреннему раскрытию героев, при том ненавязчивое, спокойное фано, которое идет... Понимаете, это все настолько, что вы даже не замечаете. Вот гармония существует в этом. И неординарный диалог, конечно, финальный, который вообще это просто... Он, ему некому сказать, обратите внимание, он никому об этом не говорил. Он говорит этой девочке, бывшей девочке, узнице, на данный момент, которая занимает свою позицию, но с коробкой-то. Коробка – это ее коробка. Вы поняли, что это ее коробка? Хоть она говорит кириллица, шмирилица, это ее коробка. И она вернулась к ней. И она ставит ее рядом с фотографией ушедших своих родственников, понимаете? Это очень сильный момент, и такой необычный. Вуди Аллен, рассуждая об актерах комедийного и драматического жанра, говорил, что различие главное. Актеры комедийного жанра прекрасно справляются из драмы, из комедии. А актеры драматического жанра с комедией, как правило, не, не справляются. И тут он приводил пример Марлона Бранда, который был отвратителен в нескольких комедиях, в которых ему было, в которых он снялся. Среди прочего в, в последнем фильме Чарли Чаплина, «Графиня из Шанхая, где он был смешон просто напросто. Я скажу, что трамвай желания» я считаю, что это комедия. И он там прекрасно справился со своей ролью, той, которая принесла ему успех. Но ну, почему-то мне кажется, что это комедия, понимаете? Гоголь не зря пишет комедии на каких-то произведениях, но это э, не скажешь, что это чистая комедия. Там нет такого юмора, но в то же время есть ситуационная комедия какая-то. Ну, трагедия, скорее всего. Нельзя назвать Акакия Акакича комедией, хотя это маленький человек, смешной и так далее и тому подобное. Я согласен, наверное, с Вуди Алленом, потому что сам сталкивался постоянно Uh, то есть, действительно, возьмите Буркова, возьмите Брундукова, uh, огромное количество комедийных актеров. видите, когда меня называют комиком, вот я, я, про не, это я не, не понимаю. Я про это хотел спросить. вовсю эксплуатирует ваш этот гениальнейший совершенно талант, который, вот вы выглядите на экране таким наследником Брундукова, вы великолепно смотритесь, куда бы вас не поместили, а, там, шоу Довгоносиков или та же большая разница, и при этом чувствуется, что у вас такой драматический дар, что вот вас возьми, вот как Никулина, перенеси в 20 дней без войны, и вы сыграете так, что другие просто повесят свой костюм на гвоздики и уйдут. Вам не хотелось вот играть драму? Ну, я не задумывался, понимаете, что давали, то и играл. Я всегда а объяснял, э как бы своими образами, в своих образах, я объяснял для себя, почему. Например, если возьмем Ивана Силу, э последний фильм, который мне сыграл, как бы, ну, по просьбе продюсера, не сам э роль, то вы знаете, что у меня люди плачут после того, как фикса мой герой, умирает. Хотя он отрицательный: это антипод главного героя, антагонист, может быть, главного героя, который всю жизнь поставил на то, чтобы его уничтожить, и в конце, конечно, там, положил за него жизнь, но не в этом дело. Но удивительно, что э, дети десятилетние и взрослые люди, я был удивлен, я, я не, у меня не было такой цели. Я делал свою работу, как вы говорите, понимаете, просто надо делать свою работу. И, а как уже зритель будет выбирать, смешно это и так далее. И поэтому в данном случае, понимаете, когда... Э, конечно, глупо говорить, например, о Евгении Леонове, о Гамлете, понимаете? Ну, это даже когда он был молод или в возрасте, но в то же время Теви Молочник. Есть два Теви Молочника. Есть Богдан Ступка, есть, да, Леонов. Но Богдан Ступка, царство небесное обоим, он драматический актер, но не боялся быть стебным, он не боялся баловаться. У меня было несколько историй с ним смешных. Мы баловались вдвоем, Коли Богдан Сильвестрович став міністром, і ми зустрілися на народженні Балаяна, я підійшов і говорю: Богдане Сильвестович, вибачте, будь ласка, я так так винен перед вами. Я прошу пробачення, що говорю, що сталося? що що ти Шо сталося «Ну, ну Але ви... ну, вибачаюсь, дуже ну, незручно. Ну, говори. Ви знаєте, я. Я единственная, которая не пришла и она ну, самому не поцеловала. Извините, пожалуйста, мене, меня была реакция моментальная. Ну, давай, я домовимось, ты придешь в понедельник. Я так возьму шампунь, и все будет красиво, чтобы все это чисто, красиво. Потом была у него история, например, когда решили его расколоть на бабки кого то театру Деньги не давали, там что-то задержали деньги. И... Його ж дружбаний, котрим він працював, там, не знаю, де в якомусь там театрі, відкрили двері і вони вийшли на колінах. Батько, допоможи, грошей нема. Що зробив вступка? Він тут же із міністерського стола упав на коліна. Нема, хлопці, і поповз на колінах до них. От, це. от вам, пожалуйста. Понімаєте, якщо людина може драматичну роль і тут же. Быть свободным внутренне, понимаете? Иронично смотреть на свою даже должность или свою роль, понимаете? В чем проблема? Как говорила у Горина, вспомните, в том, что у нас серьезное выражение лица, понимаете? Когда мы делаем глупости. Да. Давайте говорить да. об английском актере, которому так шоу видим. Рай Файнс. Да. Угу. Какая последняя его работа? «Готель Будапешт». Да, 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 да. Фильм 2014 -го года. Да, да. Это же... Ирония это степ, это баловство, это брызги шампанского игра. Посмотрите, как он работает. Это просто потрясающая работа. И вот человек от э, Гарри Поттеровского страшного Вон, Вольден Мол, Морда от э, список Шиндлера первая работа, которая меня потрясла. его, Понимаете, тут же чтец это была вторая работа. Третий был я уже, хотя, может, там по-другому был, но я так увидел: Красный дракон, если мы возьмем, и тут. Вообще на себя не покоится. Это разбивание стереотипов, можно так сказать. Понимаете? Не всем подвластно, но есть актеры, которым подвластно. Они могут играть серьезно и перейти в Степ, какую-то в иронию. Знаете, говорил мой учитель, ты в жизни должен попробовать все. И я все пробовал, все. И я понимал, что я не потяну ни Гамлета, ни этого. Но мне давали играть, давали вот такие, знаете, будем сказать, высоты. Я шел... Дали Розенкранца, сыграю Розенкранца. Дали мне Исаака Мендосу, сыграю Исаака Мендосу. Мне было настолько... я им говорю, А вы в знаете первая роль, которую я сыграл в театре? Нет, да вы не, не знаю. знаете. Нет, не у знаю. меня была поломана нога, я ходил на костыляк, я играл Мадам Паутинку. Эльфа играл. Понимаете, и первая работа была, это Вестон, в котором я ставил трюки, сам летал, прыгал, а потом пришли, сказали, подождите, я говорю, что у вас нога? Да, у меня поломана. А мы думали, вы прикалываетесь? Как назывался фильм? Это не фильм, это спектакль был в Театре эстрады у Виталия Камалахова. Этот самый «Сон летнюю ночь». А по «Гамлету» объясняли-то хоть что играть? «Гамлет», как мне кажется, это вот, ну, роли для тех, кому перевалило за 30, кто, кто столкнулся с кризисом среднего возраста. И вот лучшие роли, чем «Гамлет», не найти, которые бы все объясняли. Хотите, я вам интересную вещь расскажу? С удовольствием. Эту историю я услышал раньше, а продолжение этой истории услышал буквально... Где-то год назад от э, деда э, Дурова, Льва Дурова. Для меня э, э, с детства два режиссера. С детства, вдумайтесь, это для меня Михаил Ром его документальные работы, считая даже Ленин в октябре, даже Вот это то, что как он это делал. И э, Козинцев. Понимаете, для меня это все. Козинцев это Король Лир и Гамлет. Это для меня самые любимые фильмы моего детства. После этого Тарковский уже идет, потом Ролан Быков и так далее. Но вот это для меня, это что-то невероятное. А что вы в Гамлете это в детстве? Не знаю, мне нравилось. Но ну, мне нравится это кино. Мне нравится стиль. Черно-белое, какое то сделано, как это все стильно, как это отснято. А Король Лир это вообще выход. Это, не знаю, это космос. Понимаете? Так я вам скажу, к чему расскажу, хочу рассказать. Когда Козинцев дал задание Смоктуновскому, это было гениально. Он единственному ему не давал замечания. Он всех шпынял, а говорит, а у вас хорошо. Можете представить, что пережил Смоктуновский вокруг творческой группы, считая актеров, режиссер, это, вторых режиссеров, операторов и так далее, и так далее. что как Вот понимаете, вот он поставил, он сделал из него Гамлета. Он противопоставил всю эту толпу против него. А его против них. Это раз. История номер два. Лев Дуров рассказывал, говорит, я вам скажу одну вещь, которую я никому не рассказывал. Говорю, какую? Вот смотрите, я иду по улице, а мы что-то зацепились за, по поводу Спактуновского. Иду по улице, очень широкая улица, московская, которая э, в середине такой э, э, островок безопасности. Я рассказываю, как деда Лева рассказывает. Значит, идут тут вот эта зебра, я иду, и навстречу идет Смоктуновский, Кеша. Мы встречаемся на этом островочке, он хватает меня, Левочка, я играю Гамлета у Кози. Я знаю, говорит, Лева, послушай, я хочу тебе рассказать, что, быть или не быть, вот в чем вопрос. Я правильно делаю, я правильно это И он мне, я стою, а мне, говорит, писать хочется. Но я стою, и холодрыга, машины вот так ездят. Мы стоим на этом островке безопасности, и он мне читает всего Гамлета. Он мне рассказывает, потому что ему некому рассказать. Он, он же антагонист. В этом, на съемочной площадке, он же самый клевый, а все плохие. И он нашел Лева Дурова, которому это все рассказывает. И все, Лева, ну как, говорит, класс, очень хорошо, молодец, точно, точно. А Козинцев ничего не говорит. И все, и ушел. Это в великую эпоху, когда снималось великое кино, режиссеры так работали. Вот Козинцев, Тарковский... Почему? Сейчас, наверное, тоже что-то происходит. Наверное, а вот расскажите вас, когда последний раз ставили в неудобные обстоятельства? Если говорить обо мне еще лично, то ж, так, как меня ставили, простите, в этой большой разнице, это вообще, ну, вдумайтесь. Ну, доходило до того, что было два варианта рассказа. Я заканчиваю разницу здесь, приезжаю в Москву, выхожу, говорят, все, меня сажают, уже гримируют, говорю, кто я? Говорит, ты этот Фурманов. Я говорю, кто написал эту молодую гвардию? Да нет, это продюсер группы Серебро. Говорит, покажите мне его. Как помнишь, покажите мне, покажите мне этого а человека, человека. как -то... говорил я сразу, как Высоцкий. Ты мне показывали. Я говорю, понял. Все, Витя, давай время. Да я, ж... ну подождите, ну, я столько что с паровоза. Побежал, сделал. Потом у меня была ситуация вообще. Я говорю, Заходил, говорю, ну, пока. Витя, стоп, стоять, иди сюда. Что такое? Слушай, у нас нет Шойгу. Шойгу нет, нужно Шойгу, чтобы отыграть. Говорю, какого Шойгу? Я не знаю, о каком вы говорите. Это министр МЧС, нужно его сделать. Говорю, кого, что? Ну, люди стоят, минус 50, уже час ждут, а нету, актер не приехал. Сделай ты. 10 минут грим, раз, два, три, четыре. Говорю, покажите, как он разговаривает, хотя не знаю. Оп, и пошел и сделал. Вот пойди и сделай. Um... Как вы с дипломом актера оказались в качестве каскадера на съемочной так, площадке? Так, я никому не был не интересен. Как так это сказать? так? Ну вот так. Я просто так получил, что в кино попасть было сложно, а хотелось. И тогда было модно все же и Бельмондо, и Жан Море. Ну, это очень смешно, как я покажу, как они прыгают со своих этих самых, как они, реакция у каждого разная. Там у Жанна Море, когда он прыгает сверху, пух, он сразу делает. Волос. И бежит. Посмотрите, это во всех фильмах. А у Бельмодоченького, он в делать Такой. Сразу пиджачок у него сразу. Mm -hmm. Это очень классно. И вот это под влиянием этих как бы людей мы решили сделать свою как бы группу каскадеров. Назвали ее ИКАР. Почему? Исполнители актерских и каскадерских ролей. ИКАР. Она коротко. Были там ребята, там ни одного не было человека из спорта. Все были циркачи или актеры. И мы взяли первую картину «Дачная поездки сержанта, сержанта Цибуля. Вот я полностью от начала до конца мы ее как бы там в титрах увидите меня. Это был первый фильм. Как бы, до этого были фильмы, но они были коротенькие. Там с лестницы на упасть, еще что-нибудь. А это был фильм от начала до конца, которым я, вот мы, как каскадеры, как постановщики трюков, притом надо было сделать... Нас хвалили за что? Что мы создавали трюк так, что он не был вставной в картине. Он был логичен. Понимаете, особенно в комедийной картине, тем более. Вот, и после этого пошло, пошло. И потом первая работа яркая, благодаря тому, что я умел сидеть на лошади. А почему я умел сидеть на лошади? Потому что я входил в группу каскадеров, и я закончил э, полгода конкорда на лошади. У меня было протерто вот здесь полностью все, потому что нас гоняли без стремян, на полном э, галопе. Вот такой был у меня тренер, я ему искренне благодарен. Вот, и э, меня взял Хейфиц в 1981 году на роль живонера. Притом, я впер... это последняя, кажется, крайняя его была, последняя, последняя картина была Хейфица. И он полдня просидел со мной, рассказывая о фильме, рассказывая о Куприне. А Куприн, говорю, да вы... я ему тоже рассказывал, Куприн это мой любимый писатель. Понимаете? Куприн, Паустовский, это были тогда мои самые любимые писатели. И я ему, я ему рассказывал, а вы помните, вы это? а вы помните, а помните, как у Куприна, та, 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 та? и мы сидели, таких два сморженчика, друг другу рассказывали, и пили чай, и рассказывали. И вот он меня подготавливал к этому. Дали мне лошадь, дали лошадь, которая возила э, просто воду на поле. То есть она под седлом никогда не была. Но я делаю шпоры... И два часа я из нее сделал ездовую лошадь, потому что ему нужно было это -то толстое, подпукивающее, с хвости так завязали. И она такая, как, знаете, вот, ну, все должно показывать, что, понимаете, как сказать, да какая, знаете, как сказать, ну, такое все, понты, все понты для генерала, все это, все не настоящее, и эти солдаты бедненькие, перепуганные и так далее. И вот ему надо было по ситуации такой. Я прыгал, бегал, вот это была первая работа, но благодаря тому, что я умел сидеть на лошади. Ну, дальше пошло, дальше пошло и так далее. Там, например, тот же репортаж меня взяли в репортаж, потому что я умею падать. А самая последняя работа была у меня интересная, каскадерская, можно так сказать. Это в большой разнице. Никто не знал, что я умею падать. Дима Диченко, который о чем говорят мужчины, кухня и так далее. Я так понял, что он не знал, что, что я умею, ну, что-то делать, типа такого. Но у меня по сценарию написано было, сумасшедший профессор читает формулу и выпрыгивает в окно. Я позвал значит, художника, говорю, Витя, иди сюда. Я говорю, ты читал сценарий вообще? А что? Я говорю, написано, сумасшедший профессор разбивает окно и выпрыгивает. Уй! Мне эту декорацию надо через час вернуть, я пообещал. Я говорю, ну там дырка какая-то. Ну вот есть окно такой телевизор. Я говорю, прыгнешь туда. Я говорю, ну я попробую, ты мне хоть что поднимешь. Ну давай я тебе брошь. что тебе, ну хоть пару матрасов брошу. Ну, он взял матрасы вот эти вот, положил туда. И я вот в эту дырочку, рада, там первый дубль и нырнул. Ну пяточками зацепился. Не репетируя, все это с листа. Потом второй раз я уже так э, крутанулся э, в это окно, там оно где-то, ну, порядка чуть выше двух метров. Вот, я упал, что я увидел свои пяточки даже, понимаете? То есть, ну вот, знаете, помните у Никулина, когда он приходит на э, в слесарную мастерскую? Э, помнят ручки, да-да-да. Да-да-да, когда деревья были большими в фильме. И когда вспоминает, мозоли все, он помнит, помнят родные, так и мне, помнят, помнят родные, я вылетел все сделал. И Дима Деченко, он, мне два раза в жизни пожал руку. Я понимаю, что это большая благодарность. Знаете, он такой очень такой человек сдержанный. И он подошел, пожал мне руку. Он понял, что я сделал, будучи в свои там, 50 чем-то лет. Я был самый старый среди них всех. Плюс еще и я успел что-то сделать. То есть еще осталось что-то в пороховицах, будем так это говорить. Спасибо, Виктор, что были сегодня здесь и рассказали нам так много интересного, чего мы наверняка Не высмотрели не... Не би і не да, даже то Да Я прошу прощення, якщо не дав своєму партнеру нічого сказати. Спасибо. Спасибо вам. Нагадаю, що в Підпілля Імперії ми дивилися читача, говорили трохи про цей фільм Стівена Далдрі, але більше про акторську майстерність і взагалі досвід Віктора Андрієнка, який ще. Багато чого нам зможе продемонструвати і на екранах, і на театральних сценах. Ми поки з вами прощаємося і будемо чекати нового фільму Віктора і нового фільму «Підпільна імперії вже за тиждень, наступної п'ятниці будемо дивитися ще одне цікаве кіно, яке пройшло, пройшло іспит канським кінофестивалям. Хай щастить.